Прямо сейчас под этим видео есть ссылка, переходите и скачивайте мою книгу, она бесплатная. Книга «Отношения с мужчинами. Собери свои пазлы». Когда вы прочтете вот эту книгу, у вас соберется общая картина ваших отношений с мужчиной, и вам будет все ясно и понятно. Вот вы знаете, сейчас же ведь вся индустрия, она на красоту сильно бьет, да, что там нужно такие губы, такой нос, такую грудь, не знаю, такую кожу, такой возраст. Ну, в общем, переделай всю себя, и, в принципе, есть все возможности, да, если есть деньги, смелость, можно делать все, что угодно. И это очень классно, на самом деле. То есть я к этому отношусь позитивно. Но вопрос в том, что только внешняя история, она краткосрочно работает. То есть внимание привлечь можно и быстро. А что потом делать, как отношения выстраивать, как сделать, чтобы отношения оставались хорошими, как бы внешняя красота, к сожалению, не решает эту задачу. А вот решает как раз психология, когда мы открываем себя, ценность свою, вот это ощущение в нас есть, и у нас глаза светятся. Как вы знаете, говорят, пластический хирург может сделать все, что угодно, но он, к сожалению, не может сделать блеск в глазах. Вот эта вот штука не подвластная, потому что она идет изнутри. Поэтому, собственно говоря, вот наша сегодня тема вот об этом, как нам вернуться в состояние в это, как нам его удерживать, да, потому что на самом деле, если вы умеете быть в этом состоянии, да, ощущать его, то даже если вы сейчас в сложных отношениях, в тяжелых отношениях, в, как сказать, как вам кажется, в бесперспективных отношениях, то это можно изменить, потому что у вас этот ресурс есть. Когда мы в ресурсе, когда мы легкие, когда мы не держимся сильно за отношения, да, так складывается, что к нам все идет, понимаете, что нам все предлагается, что такое ощущение, что как бы мы купаемся в этом. Но как только мы начинаем косячить, от нас вот так вот откусываются кусочки. И через какое-то время оказываемся мы какая-то скукоженная женщина, грустная или уставшая, да, и говорим, что же такое, что же со мной приключилось-то, как же, где же вот эта вот юная, молодая, смеющаяся, перспективная, куда она делась? Подходим к зеркалу, смотрим в глаза себе и говорим, ты где? Вернись ко мне. Поэтому, конечно же, это имеет смысл отслеживать. И, видимо, у вас есть какие-то ошибки. Почему вы в это состояние попали? Потому что мы не просто так попадаем в это ощущение, мы что-то, мы какой-то косяк какой-то совершили, да? Как вот у этой моей клиентки появились колеса на балконе. Ну что, потому что она, знаете, сразу вот открылась, он ей там 1 шаг, а она ему 15, да? Вот, это ошибка. Мы делаем взаимообмен поступательно, поэтапно, это тоже важно. У меня такая была история. Я помню, знаете, настолько было для меня каким-то шокирующим, даже, я бы сказала, таким травматичным, но мне хватило силы перейти именно вот эту ступеньку. У меня был такой период, знаете, я так ушла в работу, причем в какую-то, я только вот удобно одевалась. Знаете, у меня такие были, боты такие были, они, знаете, так вот одевались прямо без шнурков, без молнии, просто как такая вот резинка. И они такие были с подошвой очень удобные. То есть, а выглядели они так очень, как бы сказать, как будто я космический пират такой. В общем, у меня было такое пальто в пол, такое теплое, длинное, такое с высоким воротом, такая шапка белая, ушанка. Потому что все удобно, все комфортно. Вот. И то есть я была совершенно вот в этом ощущении, очень работала много и про свой как-то ресурс не сильно помнила вообще. И я помню, как мы сели разговаривать, это был как раз мой будущий муж, и он мне дал такую, знаете, вот обратную связь в отношении меня. Он говорит, Тань, ты знаешь, в последнее время, последние полгода, тебя, говорит, знаете, очень сложно, честно говоря. Если ты посмотришь на себя, то мне прямо странно, в кого ты превратилась. Я, честно, знаете, меня как по голове просто чем-то вот ударили. Я говорю, в смысле? Он говорит, посмотри на себя, да, и он мне начал, знаете, так, он очень так корректно начал потихонечку там, как я выгляжу, как я общаюсь, там, что я делаю, что там, вот эта эмоциональность прошла, в общем, знаете, вот такой пункт, короче, такой список мне дал по пунктам. Я прифигела вообще конкретно, прям прифигела. Я думаю, плакать мне или что мне делать, то есть что мне вот уходить, рыдать, истерить, что делать, думаю, потом думаю,
секундочку, оставим его в покое, да, вот это был мой еще парень. Я говорю, ладно, вот он думает, что он думает, вот окей. А что я про это думаю, да? Вот здесь, знаете, очень важно это делать и не потому, что он хочет. Вдруг, знаете, захотел другую себе девочку, а я, знаешь, ему вот и не очень подхожу. Я тогда провела вот этот разговор с собой. А я довольна тем, какая я? А это вот мой образ. Вот если бы я была мужчиной, да, или какой-то там просто там, приятельницей, я бы обратила внимание, мне было бы вот интересно общаться, вообще дружить, проводить время. Вот я такая, это то, что я хочу. Я села, знаете, и поняла, что нет. Что он прав, но это как бы вот одна история. Вот. Я поняла, что это не моя мечта. Вот то, какая сейчас это не моя история. Я села, знаете, взяла лист вот такой, значит, расчертила 2 колонки и стала просто писать. Что меня устраивает в том, что сейчас у меня есть, а что мне нужно изменить, там, выкинуть, добавить, как-то иначе одеться. Какой-то, я, кстати, даже помню, график тогда вот изменила в работе. И вы знаете, через 2 месяца я себя обнаружила в другом состоянии, знаете, в каком-то смеющемся, в легком, вдруг поняла, что как-то на меня больше внимания обращают. И самое главное, что мне как-то стало проще и легче. Знаете, такое ощущение, что как будто вот из какой-то скорлупки, что ли, я вылезла. Такое чувство было, знаете, что я как была в каком-то вот в коконе, что ли. Я вот так вот из него вылезла. И вот этот поворот, он, конечно, был для меня вот тут удивительный. И имея такой опыт, потом я также себя вот обнаружила после рождения первого ребенка, когда я себя увидела в шкафу. Нам привезли такой шкаф, знаете, такой большой купе. Там такие были вот огромные зеркала такое. Я такая подошла к зеркалу, а я себя все время вот так видела. И увидела себя полностью. И тоже испугалась. Говорю, блин, это я, что ли? Такие, знаете, треники с оттянутыми коленками. Грудь такая там до пупка. Ну, потому что я кормила. Там, в общем-то, волосы только были в порядке, да? И я такая думаю, боже, кто эта женщина на меня смотрит? И я тоже подумала, так, программа возврата к себе. Включаем заднюю скорость. Вот, и вот это вот... Вот это, знаете, способность оценить себя, посмотреть. При этом, знаете, как бы, то есть там критики не было у меня как к себе. У меня было скорее сочувствие и желание помочь себе, да. И с этой точки идет именно такое восстановление, такой поворот к себе, да. Я тоже помню так, что я думала, в чем же мои вот ошибки, что же я такого сделала. И я прям себе план действий писала, и внешних изменений, и больше времени себе, и отношения с мужем там стали меняться, и к ребенку тоже. Это прям был такой целый проект у меня. Но вот то, что получилось, я очень рада. Поэтому, девушки, вот кто сейчас в вопросе по поводу себя, все ли с вами в порядке, да, вы можете задать себе такой честный, откровенный вопрос. Вот если бы вы на себя посмотрели со стороны и внутрь тоже, да, вот вы сейчас такая. Захотели бы вы сами с собой романтичные отношения? Боитесь ли вы себя такую потерять? Любите ли вы себя такой, да? Что случилось? Что произошло? Что добавить надо, чтобы вы, да, чтобы вот это ощущение вернулось? Девчонки, если вам понравились мои видео, рекомендую подписаться на мой канал. И нажмите на кнопочку с колокольчиком, для того, чтобы не пропустить самые новые интересные видео и увидеть их первыми.